Кому нравится, как это делает Тамерлан? Кто готов сегодня танцевать и петь вот от начала до конца? Вот. Хорошо заряженная публика, это отлично. Кто Зря будет? мы так долго сюда добирались. Вы здесь? Вот! Точно! Я думаю, я голову ломаю, не могу понять. Ну что, поднимаем все ручки вверх. Все те, кто будут танцевать и петь, и кричим: я буду, буду. Я хочу предупредить заранее, на наших концертах никто никогда не сидит. Поэтому приготовились, поем все вместе. Я буду твоей, а ты просто позволь мне. Только о тебе мои мысли, не нас слушай нашей жизни. Ты меня покрепче, с тобой мне будет легче. Прости. Не опоздаю остановиться, снова между нами, любимыми друзьями. Есть чувства, похожие на любовь. Это не игра, ты не мой герой, значит сердце не стучит тебе одной. И лишний раз я была тобой, закрою мне моя мечта. Я так давно тебя ждала. Ручки в воздух! Может это? Может, это ты, Моя судьба! моя судьба. Я искал тебя! Давай поговорим, ну что сейчас ты молчишь, я так хотел тебя. Давай поговорим, ну что сейчас ты молчишь, а ты ко мне парень. Кто тебя ненавижу, кто безумно любит, в СМС мне пишешь ловя. Это тебя ляжь, наш с тобой разговор, все попытки уходят в игнор. Я не знаю, что мне делать с нами, никогда не быть с тобой друзьями. Это невесомо между нами. Окей. Не остановиться, но не могу в тебя не влюбиться. Надо быть, не быть осторожной, только теперь невозможно. Буду тайным с тобой, оставим до неба. Ой, тобой буду тайным с тобой, разбили сомнения над землей. Закричу я! Это любовь, можешь моя нежно. Закричу я, солнце мое, сколько ты любишь. Ну, кричим, да? Готовы? Мариуполь! Вроде прикольно получилось. Спасибо, как красиво. Все, давайте на втором этаже, друзья. Сделаем красивое. А кто угадал, какая песня сейчас будет? Хорошо с тобой.